Доброго дня. А де Максим? Який Максим? Ну, Максим з гроші плюс. Це він мені просто силочку кинув, аби я по кредиту поговорив. А, да-да! Дуже приємно познайомитись. Володимир, твій новий масажист. Який ще масажист? Твоєї простати в тебе через 10 хвилин сеанс починається. Ти вчора забув заплатити за кредит, і тому зараз я вже їду до тебе. А звідки ви знаєте, де я живу? Бо ти дебіл, залишив залог свій паспорт, а тут є твоя пропіска Хмельницького 52. Так що ви від мене хочете? Хочу тебе познайомити зі своїми друзями, Валерою і толяном, де 50 штук падла. Які 50 штук? До мене взагалі 100 доларів на життя лишилося. Значить, слухай сюди. Зараз я приїду до тебе, і якщо бабок не буде, доведеться до сеансу масажу додати ще солярій. Не зрозумів? Зробимо тобі унікальну засмагу у формі праски. Гаразд, гаразд, гараз. я зараз щось придумаю. Що, візьмеш кредит в іншої контори, щоб закрити наш, майно на увазі. Я працюю на всій кредитній організації в цьому місті. Так що, ти від мене не отмажешся? Зараз поставлю на рулетку і поверну вам борг. Яка, яка рулетка, слухай сюди, кидала. Я зараз їду до тебе. І не дай боже! Господи! От зараз саме час молиться, тільки я не думаю, що Бог тобі позичить. Я виграв! Єс! Я виграв! Що виграв? Я виграв ще сто тисяч! Я... Я, кіша, 100 тисяч. 100 тисяч гривень! Коротше, у мене було 100 доларів. Я поставив на 22 чорний і... і. виграв. Так довго пояснювати. Зараз виведу гроші і повернув вам свій борг. Так, аби вивести гроші, вам потрібен пас. Тут виник невеличкий нюанс. Тут, аби. якби. вивезти гроші необхідний паспорт, а мій паспорт він у, у вас. Оцей? Okay. Так, цей. То я правильно розумію, не буде паспорта, не буде 100 тисяч. Я не зможу погасити свій кредит. Значить, слухай мої умови. Я віддаю тобі паспорт, а ти мені віддаєш половину виграшу. Чуєте, так я вам і так половину виграшу віддаю, я 50 тисяч вам віддаю, аби погасити борг. Ні, ні, ти неправильно поняв. Ти мені віддаєш 50 тисяч, а своєю 50 ти закриваєш кредит. Так це... Це що, я взагалі ні з чим лишаюсь? А як це ні з чим? Ти лишаєшся з яйцями. В твоєму випадку це не так вже і погано. Слухайте, ну давайте хоч би трошки змінимо умови. Там е, 10% вам, а 90% мені. А давай так. 10 пальців я ламаю тобі, а всі бабки забираю собі. Не смій зі мною торгуватися, я знаю, де ти живеш. Слухайте, давайте хоч 80 на 20, там, або 20 на 80. Ти що, Лукашенко ж ти процентами кілішуєш. Слухайте, але це не чесно, вообще не чесно. Мені ще знайомим треба борги віддати. А я теж не один. Мені теж треба ділитися. З ким? З Валерою, Ми ж одна команда. Муа! Муа! Гаразд, ви хочете 50 тисяч я вам їх поверну. Оце вже інша розмова. Зараз поставлю на червоний і поверну вам свій борг, а решту заберу собі. Е -е, стій, стій, стій. Ти зараз все програєш! І не забувай, там і мої 50 тисяч. Гаразд я поставлю тільки свої. Єаз! 19 червоних! 19 червоних! Що виграв? Виграв. І це що у тебе виходить вже 100 тисяч? Так. Чиш? А, а можеш і мої 50 тисяч поставити. Хочеш подвоїти виграш? А? Ага. Раз. Червоне, чорне. Чорне. Чорне це мій колір. А? Так, гаразд, ставлю твои 50 на чорне і свої 100 на червоне. 100 на червоне? Слухай, мужик, ну в тебе і яйця. Навіть жалко було б їх відрізати. А! Ну? Ну что там, ну? Зеро. Что? Зеро! Якесь нахрен зеро! Ти не казав, що там є якесь зеро! Та всі знають, що там є зеро! А я не знав, що там є зеро! Якби я знав, то я б поставив на зеро! Та це ж розумієш, що варіант один на тридцять сім! Один на тридцять сім? Да! Це що виходить... Півтора мільйони? Я через тебе, сука, приграв півтора мільйони! Так коротше, я їду до тебе! Готуй бабки! Та візьму вам п'ятдесят тисяч! Яких п'ятдесят тисяч? Ты мне не должен! Пивтора-ляма! Мамочка! Мам! Добрый день! Здравствуйте! А вы уже с ним общались? Лично ни разу. Как думаете, он адекватный? Надеюсь. Ну, отлично. Тогда сработаемся. Mm -hmm. Коля, что тут нажимать? Вот эту! А! Так! Здравствуйте, товарищи! Здравствуйте! Добрый день, Александр Григорьевич. В общем, мы в принципе готовы. Мы можем начинать запись телефонного разговора Варшава-Берлин. Так, вы записываете, А я просто буду следить, чтобы все было по-настоящему, так сказать. Ну все, давайте. Начинайте, а то мне еще ехать новое видео с автоматом записывать. Поехали. Алло. Добрый день. Как наше дело? Стоп, стоп. А почему обращаешься не по имени? Мы ведь секретные агенты. Наши имена не должны знать. Не годится. Чтобы поверили, что вы иностранцы, вам нужны имена. Давай ты будешь Майк, а ты Ник. Как по мне, отлично. Продолжайте. Хорошо. Алло. Добрый день, Ник. Как наши дела? Все строго по плану. Материалы по Навальному готовы и будут переданы разведслужбам Германии. Не пойдет! Скажи, что все не строго, а вроде по плану. А то могут не поверить. И что материалы передадите лично Меркель. Хорошо. Вроде бы все по плану. Материалы по Навальному готовы и будут переданы в администрацию канцлера. Ожидаем ее заявления. Отравление подтверждается точно? Послушай, это не имеет значения. Главное достижение цели. Стоп, ну вот, что за сложная фраза? А, вот люди будут потом слушать, они же не поймут ничего. Скажите как-то проще, как тост или поговорку какую-то. Угу. Послушай, это... Послушай, Майк. Послушай, Майк. В данном случае это не так важно. идет война. А во время войны всякие методы хороши. О! Отлично. Согласен. Надо отбить охоту Путину, сунуть нос в дела Белоруссии. Самый эффективный путь – утопить его в проблемах России. А их немало. Тем более, в ближайшее время у них выборы. День голосования в регионах России. Давайте вот это тоже поменяем. Голосование регионы России. Александр Григорьевич, этот текст уже утвержден другим человеком. А, тогда отлично. Просто прекрасно. Замечательно. Продолжайте. Этим не занимаемся. А как ваши дела в Беларуси? Ну как, потихоньку. Сейчас вот будем делать новый трактор. Александр Григорьевич, это я по тексту дальше. А, все, все, понял. <клёх> Если честно, не очень. Президент Лукашенко оказался сильным лидером. Стойте, стой. что-то мне здесь не нравится. Давайте я буду крепким орешком. Это мой любимый фильм. Я даже вот сейчас дома сижу в такой же майке, как он. А дальше обязательно скажите, что все меня очень любят, уважают. И можно уже заканчивать на этом. Хорошо. Если честно, не очень. Президент Лукашенко оказался крепким орешком. Да! Они профессионалы и организованы. Понятно, их поддерживает Россия. Чиновники военные верны президенту пока работаем. Остальное при встрече. Не по телефону. Да-да, понимаю. Да-да, до -да -да, встречи. Пока. Записывай. Бомба! Просто бомба! Я ж сам поверил. Присылайте мне, и я сразу же отправлю на телевидение. Принято. Александр Григорьевич, только один вопрос. Мы вот, вот это все записали на русском языке. Никто ничего не заподозрит. Я тебя умоляю мы сейчас подложим на фон европейский гундёши, и все будет чики-пуки. Ну все, товарищи, пошел пить чай. Это мой любимый чай, а любимый чай не отдают, его пьют. Пока, до встречи, на связи. Коля, выключай тут все. Борис Евгеньевич, здравствуйте. Как у вас дела? Как там на Бали? Ну, во-первых, правильно говорить Бали, А во-вторых, заканчивай эту фигню. Я знаю, что тебе похер, как у меня дела. Что там уже случилось? А, в общем, тут к нам пришли с родительского комитета школы, которая прям рядом с нашей стройкой. Это, это ЖК Радисный. Да, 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 он, да. Ну, и что они хотят? А, хотят, чтобы мы прекратили стройку. Сейчас. И что ты им сказал? Мы не прекратим стройку. Да ну и что им непонятно? А, просто у них есть э, решение Шевченковского суда, что наша стройка незаконна. Да я любое решение суда могу сделать. Например, Печерский суд может решить, что официально можно стать нахер Шевченковский. Да. А можете сами им это сказать? Юра... Слушай сюда, ты директор. Я тебе бабосики плачу, чтобы ты эти все вопросики решал и меня не беспокоил. Тебе понятно? Да, просто поймите, там 30 разгневанных, разъяренных баб что-то требуют. Я не знаю, как с ними разговаривать, понимаете? Ну вот представьте, ваша жена только 30. Только это, Пугать меня не надо. Ладно, давай это, зови там самую главную эту ведьму сейчас с ней пообщаемся. Хорошо, да. <реш> Добрый день, пан Жирко. Я голова Батьківського комитета в школы номер 130. Извиняюсь, а как вас? Меня зовут Тетяна Сергеевна. Так вот, и Таня Танюша. Що ви хочете? Я хочу, щоб ви негайно припинили порушувати закон. І нарешті зупинили будівництво цього клятого ЖК. Бо він виростає просто під вікнами школи, в якій навчаються наші діти. Ви хочете квартиру. Що? Ну, дружку і трьошку. Що ви собі дозволяєте ви. Вы что, предлагаете мне хабар? Нет, я предлагаю вам квартиру. Послушайте меня, я учитель математики. Я за все життя ни однієї коробочки цукерок не взяла. Так я вам коробочку не предлагаю. Квартира с ремонтом, сходу, трешка, 90 квадратов. Там квадратный метр минимум полтора тысячи баксов стоит. Хе -хе. Можете посчитать, уже это, учитель математики. Тем более, тем более. Це ж. Ви говорите, що дом возле школи, дітей в школу можна прям з окна подавать. Хопа! Хопа. Ну, знаєте. Слушайте, а якщо вдруг вас к директору визовуть, это ж вам всего лишь нужно буде в сусідню квартиру зайти. Ха -ха -ха. Удобно! Послухайте мене, я це так не залишу. Якщо навіть суд нічого не зробить, я звернусь в прокуратуру. О! А это этажом ниже. Очень удобно, пожалуйста. Слушайте меня, я, между прочим, представляю интересы всех детей в нашей школе. А там, на секундочку, 800 людей. А это уже знаете, как называется? Торги. Значит, 800 квартир точно нет. Но для вашего родительского комитета я могу откинуть 5 квартир. Ну что, думайте. Знаете вы кто? Вы Жальюгидный, пидлый и нестерпный коррупционер, который сидит на своем Бали и думает, что он пуп земли. Ну, во-первых, правильно говорить Бали, а во-вторых, ротик свой там хлоп. Я не коррупционер. Коррупционеры это те, кто эти квартиры берет. А я бизнесмен, понятно тебе, это Танюша? У меня пять корпусов, там тысяча квартир. Мне хватит их раздать, чтобы в этом городе их слова никто не мог мне сказать а ты будешь там вякать, а твою вонючую школу в шестой корпус превращу, понятно? Ясно? Уж у меня хмарно. Спасибо, Татьяна Сергеевна. Под ласка. Так, а... это... <связать> Дмитрий Сергеевич, вы там и тоже были и что? Да, Борис Евгеньевич, наградили вы, конечно, прилично. Мне когда план операции принесли, я даже не думал, что будет все так просто. Так, а, я, шо, это я это все <связать> шутил. <связать> Борис Евгеньевич, я им ничего не говорил, честное слово, клянусь. Так, господин Жирко, где вы? Мы уже знаем. Неясно ясно только одно. Вы сдаваться сами будете или нам вас еще поискать придется? А знаете, что я вам отвечу? А ну. <звук> ясно. Значит, поедем на Бали. Вообще-то правильно Бали. Господи, увидите его уже. А тепер із гарним настроєм вривайся за призами від космолот. Посилання під відео, святкуй, край, перемагай.